Машенька, связистка, умирала на руках беспомощных моих, а в окопе пахло снегом талым, и налет артиллерийский стих. Из санроты не было повозки, чью-то мать наш фельдшер величал. О, погоны, змятые полоски на худых девчоночьих плечах, и лицо родное, восковое, под челмой намокшего бинта. Прошипел снаряд над головою, черный столб взметнулся у куста. Девушка в шинели уходила от войны, от жизни, от меня. Снова рыть в безмолвии могилу комьями замерзшими звеня. Подожди меня немного, Маша, мне ведь тоже уцелеть навряд. Поклялась тогда дружбой нашей, если только возвращусь назад, если это совершится чудо, то до смерти, до последних дней буду я всегда, везде и всюду полью строк напоминать о ней. Девочке, что тихо умирала на руках беспомощных моих, и запахнет фронтом, снегом талым, кровью и пожарами мой стих. Только мы, однополчане павших, их безмолвных воскресить вольны. Я не дам тебе исчезнуть, Маша, песней возвратишься ты с войны.